Так, здравствуй, дорогой зритель. Хочу сегодня показать, как стоять на досках садху. Вот они доски. Вот мои ноги. Многие говорят, как на них вставать, задаются вопросом. Просто привыкать надо потихоньку. Так встаем. Вот, стоим. И, кстати, любуемся видами. Такой пейзаж, нормалек. Там девчины какие-то есть. Ага. Так. Сейчас скоро гроза ударит, конечно. Ну ладно, про доски садху. Как я дожил до того, чтобы стоять на досках? У меня после работы, у меня плоскостопие, ноги тянуло. Я не знал, что делать. По вечерам просто тянуло ноги. Потом как-то случайно в интернете нарвался про эти доски. Думаю, дай-ка попробую. Взял десятки, обычные оцинкованные гвозди. В общем, про них в интернете много чего рассказано. Я просто говорю, как я начал с этого. Как стал. Сначала сидя так просто привыкал. Потом вставал, держался за что-нибудь. Но я потихоньку, не как там многие там, резко там. А потом в день минуту, две, и потом у меня там рекорд 31 минуту получается. Вот. Так вот. Самое главное простоять 4 минуты. Потом боль проходит. Чем-то себя отвлечь, там помассировать себя, там какую-нибудь дыхательную гимнастику, все такое. И после 4 минут все, боль уходит. Такая паническая атака такая, чтобы с них спрыгнуть, уходит. И все. Потом нормалек. Потом такое облегчение, все так офигенно. Говорят, там надо стоять 21 минуту. Ну, мое мнение, устал стоять, да вышел. И все. Ничего тут. Все хорошо, что себя чувствуешь. Ничего не болит, да стой. Можно телевизор смотреть, стоять на досках, музыку слушать там, или вообще там в тишине. Думал, как здесь, вышел на улицу, где стоишь. Можно так. Кто кому как угодно. Ну, конечно, камера что-то горизонт немного кривит. Все, наслаждаемся, стоим себе, благодать. Вот так вот. Если есть вопросы, задавайте. Я уже года 2 стою на этих досках. Да, где-то так. Что, чего, объясню. Кому, конечно, интересно. У меня немного подписчиков. Может, кто случайно забредет, увидит. Подскажу будет, что смогу. А так офигенно. После, когда выходишь с них аккуратненько, ноги еще помассируешь все. Блин, просто такой кайф потом. Так вот. Ладно. Смотрите. Спасибо за просмотр. Берегите себя и своих близких. Развивайтесь.